Всем привет! Это мое третье видео на канале Семен на гитаре, и мы будем петь песню «Стук». В этой песне 2 аккорда в песне и 4 аккорда в припеве, но исключения есть в одной строчке. В песне аккорды АМ и ДМ, а в припеве АМ, С, ДМ, АМ. И исключение АМ, ДМ, Г и АМ. Бой в песне. А в припеве начинаем петь. Струн, провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит: пора, пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай, прощай. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Вот мы спели песню. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. А теперь шуточка-минуточка. Я расскажу вам анекдот. В аэропорту приземлился самолет. Пассажиры сходят с трапа. У одного волка расстегнут ремень. Он говорит: ох уж этот Аэрофлот. Все, расстегивайте ремни, застегивайте ремни. До свидания.